В открытом поле пути проложены, стальные рельсы на шпалы сложены, не видно станции, не слышно поезда, лишь я остался в траве до пояса. Пойду по шпалам, доверюсь компасу, нам вечно мало, нам нужно полностью. Мы вроде вместе, и мысли дельные, но мы как рельсы, мы параллельные. А мне не страшно, мне просто боязно за тех, кто сдался, за тех, кто в поезде.